Женщина прежде всего, поэтому я плету тоже жива, не только у себя дома а вместе со своим мужем. То есть я хочу, чтобы мое счастье было тоже не такое прямолинейное, чтобы оно было немножечко загадочное, чтобы вы подумали все-таки, какое мое счастье. вижу я его, пишу я его. Главное, чтобы каждый день увидел, наверное, какую-то нотку своего, немножечко вкусного настроения, несмотря на погодные, погодные условия и ветер. В моих работах всегда очень много красок. Я их люблю в полном смысле этого слова. У меня квартира похожа на большой тюбик с красками. И я всех приглашаю в наше учебное заведение, потому что это большая творческая лаборатория, у которой для всех всегда открыты двери. Приходите просто. Порадуют вас жизнь вместе с нами. Дівчата, 100, дівчата, 100, тому що у вас дуже довга легенда. Вони представляють колекцію робіт мігічний шоу. А, з приводу Мігічний шов. Попродіти, щоб згадувано. Нагадаю, що це 9 та 10 номер голосу. Вирішив, хто втамувати справи. Так багато химолог у по тексті, хто писав Катерину. І квіти. І мені не потрібно нічого читати, я можу просто з вами. У мандрах він знайшов ту єдину, що покорило його серце. Коли він її побачив, то його вкриття в діли. А ось отець.